Мы, мы сейчас и обсуждаем, садовича. а потом будем... Я мы сейчас всех отпустил, Андрей... А, да, да. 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 Ну, тут вопрос, что касается диспорта. Да, да. То, что мы... же мы уже обсуждали. Да. Да. Там да. на прошлой комиссии да. стал вопрос, то есть при введении препарата потом нужно проводить реабилитацию этим летом. И возник вопрос, кто на какой базе, мы будем делать проводить такую реабилитацию. Есть ли у нас вообще да. такая возможность? Да, а, моя фамилия Марченко Александр Иванович, заведующий на уровне городской неврологии база у нас это две поликлиники детские с залами ФК, массажа, с, хотя и небольшой, но все-таки есть реабилитационные комплексы. Я понимаю, что они многие вещи устаревшие уже тоже, как и этот аппарат УЗИ. Многие вещи проработавшие многие годы, но тем не менее что-то есть. Также есть в стационаре отделение у нас в неврологии на 35 коек, там где есть и ФК, и массаж. И э, <коспалит> получили мы сейчас специальные такие приспособления, костюмы типа костюмы космонавтов, то есть э, для реабилитации этих детей. Плюс у нас есть социальная служба, которая э, центр, ну так называемый центр ДЦП. Вот. На этих базах это первое. Второе. Дети, получившие э, при, после введения диспорта, э, вот, э, когда я его увожу, они через какое-то время, там, через месяц, смогут ехать в международный центр Козявкину. Там проводится реабилитация, могут ехать по санаториям, там проводится реабилитация. То есть плюс это интенсивная работа самих родителей на дому. Почему потому что э, после введения этого препарата мышцы расслабляются и есть возможность доступ достучаться до суставов, разработать их получить какой-то результат, поставить более-менее детей этих навыков. В принципе, где реабилитировать есть. Но как реабилитировать мы знаем. Конечно, была бы возможность финансовая, я бы подготовил великолепный комплекс реабилитации, но у нас в принципе у больницы планируется. И проект создания такого реабилитационного центра и помещение мы в принципе уже как продумали это под это самое, под этот реабилитационный центр. Так что было желание только и возможности заниматься. Сколько вы занимаетесь? 30, 30 именно на диспорте? На, на диспорте... Сертификат я получил в 2006 году, и с того времени я занимался. Что... Ну, скажем, частота какая вот у нас... Ну, то, частота не очень большая по суммам. Просто я сразу не особо по Но... да. Почему? Потому что этот препарат стоит порядка 4000. Не каждый может потянуть. Есть э, люди, которые с района приезжают, могут купить, приезжают колю, Есть дети, которые с узкими, я им провожу это все. Но, учитывая его стоимость, не все могут его приобрести. А это не одноразовая инъекция, это э, с повторением э, два, может быть и даже три раза в году. Вот. Но тем не менее есть, были такие дети, которые одноразовое введение этого препарата приводило к тому что ребенка э, ставили на ноги, и он уже больше не нуждался в этом препарате. Посему-посему. Вот. Вот. Положительный эффект есть. Вы конечно, конечно, мы видим динамику в этом. А в целом по Украине такая методика. Ну, я слышал, что город Сум, наверное, один из самых последних. Это правда или нет? Который, ну, я давал информацию, я могу прочитать, зачитать, там сколько у нас на Сумскую область, там довольно-таки немного. Вот. Самое большое это было по Донецку, там где есть центры реабилитации, по Киеву центры реабилитации, там конечно больше, да. И города те, которые более, ну скажем так, финансово обеспечены, там конечно это возможности больше. И если мы 2-3 э, поначалу делали в год, то Донецкий реабилитационный центр 50. Это говорит о чем-то, ну, потому что, ну, У меня был вопрос. Стандартная доза. Стандартная доза, ну, это в зависимости, ну, 20, 15-20 миллиграмм на килограмм массы тела. И опять же, это все сугубо индивидуально. Почему потому что какой вес ребенка, какая, сколько мышц поражено. Это только ручка и ножка, или это две, две ножки, две ручки. Возраст ребенка, степень спастики, степень поражения. Посему это все индивидуально. Там четко есть разработанные методики, при которых определяется на определенный возраст количество приблизительно препарата. Но вот есть у меня эти все расчеты, я их давал и Посему на одного ребенка может в год идти один флакон, на более старшего два флакона, а ну, это самое, на Масенького, ну, там может быть и полфлакона обойтись. Почему? Потому что ну, все зависит от ну, и степени поражения, и все. Почему? Ну, 15-20 миллиграмм на килограмм. Это если ну, по инструкции, но ну, там очень много нюансов. Просто так не назначается. Вот на тебе там и все. Здесь вещи очень серьезные, потому что есть и общая слабость, и нож попадает в кровь, и потом ну, это контролируется все это с разрешением все родителей, с дозволом, все, все это, это Здесь да? И конечно, договор. Ну, конечно, договор да. обязательно, с подписями совсем, а иначе как. Почему? Потому что даже есть 1-2% тех, которые людей на всем земном шаре, те, которые не воспринимают этот ботулотоксин. То есть мы его ввели, оно как святая вода. Об этом родители опять же предупреждаются, тем более, что вот флакон, вот он запечатанный, вот он полностью сертифицированный, все. Мы его вскрываем, вот это все при них вводим, а оно не действует. И такое может быть. Посему с этим все это оговаривается и... Как таковых особых последствий-то нету ничего, но ну, общая слабость, ну, об этом оговаривается. А я, насколько я э, интровирую, у нас Петры э, занимаются этим. А я не знала, что они занимаются этим Ну, Петрик это в России. Они занимаются сейчас, начинают заниматься. Они только получили сертификаты вот только. И можно я напомню, я исполняю обязанности Александра Михайловича Невцева, вам еще городской детской Мы до августа месяца заведение неврологического отделения было областного э, масштаба, и поэтому все дети из района области обращались к нам и находились с 3 лет до 18 в отделении Александра Ивановича Марченко. А у Битрериха были только детки до трех лет. Поскольку с августа все поменялось, поэтому они только начали заниматься. а У нас есть некоторый опыт, поскольку мы занимались всей областью. У нас туда было областное отделение. У нас получается в городе 100 человек. У нас с сейчас все один, там еще вот один созрел, и еще 100 Но 100 деток, деток, которые именно ну, требуют... 40, я насчитал также что 43 где-то. Где если, если мы проведем такую ну, работу с ними год-два, то в последующем это количество уменьшится, да. правильно? Ну, на на ну, патогенные заболевания это никак не нравится включение. Это может улучшить статистические. Нет, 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 что если не мы проработаем а эти детоком, каждый год, сколько деток таких, ну, по статистике болезнь. Ну, сейчас чуть-чуть меньше было, было там 12, 9, 6 в год, я имею в виду. Вот сейчас запросы вот 6. Нет, нет, этим мы не воздействуем на это. На это мы не воздействуем, на количество детей из ДЦП новых мы не воздействуем. Мы улучшим ситуацию, и они, может быть, уже ну, дойдут до, до того состояния, что, в принципе, уже им не нужно введение этого депресса. Конечно, типа. Правильно? конечно. То возможно, если мы работаем 40 детками, то мы в последующем, ну, по статистике, 10-12 человек больных добавляется, этих, то уже меньше количество детей, которые требуют такого... Улучшить их качество жизни мы можем. Излечить детский церебральный паралич невозможно. Это органическое поражение головного мозга. И никуда тут не, никакая методика не поможет. Другой вопрос о том, что э, социально адаптировать ребенка, улучшить его качество жизни, чтобы даже если он будет сам хотя бы кое-как передвигаться, это уже тоже очень, конечно, важно. Потому что ну, то ли коляска, то ли пускай э, прихрамывая, но пошел. Но, Но это если очень большой ребенок. Как, как, нет, как правило, дети идут. Ну, мы стараемся брать те, которым очень поможет. И как правило получается так, что флакон на двух детей. Да, вот флакон на двух, да, флакон на двух, двух детей. Значит, во флаконе 500, 500 международных 500. единиц, да, и флакон мы делим. Даже, опять же, одному может чуть больше, одному чуть меньше. Но флакон мы, я делю пополам и как раз получ... Я специально даже подбираю так, чтобы это был не один ребенок, а два. А родители потом даже, вот я сколько практиковал, что они складываются, покупают один флакон. И тогда я ввожу обоим одновременно, сейчас вот ввел все. А потом уже проконтролировали, проконтролировали, посмотрели и начинается любить. Хорошо, спасибо. Ну, пожалуйста. У меня последний вопрос, я хотел узнать. Минимально, какое количество ампул мы можем сейчас, для того, чтобы начать в этом году, этот процесс? Минимально. Минимально одно? Ну это минимально. Ну а сколько? 15 -15. Я, не могу, я не могу вам на этот вопрос ответить. Когда я его планировал и писал это все, там было рассчитано, да, но там было 48 ампул, рассчитано так, чтобы полностью на год на 1800, на 180 тысяч, вот, это так, чтобы хватить этих всех детей. Но если будет хотя бы 10, хотя бы 20 ампул, это будет все-таки здорово. Понимаете как? Потому что я понимаю о том, что выделить, тем более, что это не... Я опять же понимаю, что это не жизненно необходимый вопрос, но тем не менее,